Доброе утро, березка красавица. Здравствуй, дух, богатырь лесной. Какая ты сегодня красивая и нарядная. А ты такой могучий, сильный. А? Что это? Не знаю, замри. Ты что, совсем страх потерял? Там разбойники! Ты что, ушастый, какие разбойники в нашем лесу? Страшные! Да, странно. Спрячусь-ка и я. Посмотрю, что дальше будет. Ты видал, косой драпанул. Ага, только пятки свернули. Эх, жалко, промахнулись. Ну ничего, мы его еще догоним. Смотри, какая поляна хорошая. Давай отдохнем. Что-то я проголодался. Давай пикник устроим. Деревьев здесь много. Веток наломаем, большой костер разведем. Классный пикник получился. Как мне нравится на природе отдыхать. Птички поют, деревья шелестят, зайцы скачут. Ой, как страшно! Они нас убьют и съедят! Не боись, лопоухи, за мной не пропадешь. Я, между прочим, агентесса безопасности. Метла-метла, я рыжая, нужна помощь. Как меня слышно? Ну что? Все в порядке, сейчас будут. За голову! Вы арестованы! База, я метла. Операция успешно совершена. Вы кто? Кто вы? Мы бабки-ёшки. Лесные спасатели. А за что вы нас? Что мы плохого сделали? Милок, вы в заповедный лес пришли. Шумите, зверей пугаете, костры в неположенном месте разжигаете, деревья ломаете. А природу беречь и любить надо. Ведь лес — это наша жизнь. Простите нас. Мы больше не будем. Мы тоже научимся беречь природу. И заботиться о ней. Вот теперь ваше оружие. Пусть леса будут чистыми и зелеными. Мы хотим, чтобы птицы пели, чтобы вокруг леса шумели, чтобы были голубыми небеса, чтобы речка серебрилась, чтобы бабочка резвилась и на ягодах сверкала хрусталем роса. Мы хотим, чтобы солнце грело, и березка зеленела, и под елкой жил смешной колючий еж, чтобы белочка скакала.